фрау Холли или просто Хольда, снежной королевой слыла. Верили, ненастная погода делом рук богини той была. Насылала вьюги и туманы, ветер ей служил лихим конем. Пролетая с вихрем между домами, знала, что творится за стеклом. Людям работящим помогала, награждала и за доброту. А за лень да злость ждала опала, воздавала всем по их труду. Матушкой метелицы пугали некрещенных сбалмошных детей. Слуги Холли будто забирали этих чад в период зимних дней. В Северной Европе чтили Хольду многие столетия назад. Только вера предков входит в моду, и, пожалуй, культ здесь возродят.